называется зольный щелок. Лучше всего, если для этого берется шляпки подсолнуха или вот древко подсолнуха после уборки. Ну, это как получится уже. А лучше всего считается именно для изготовления зольного щелока зола вот этих вот, ну, после сжигания подсолнуха. Ну, не важно, есть у вас зола, допустим, там какого-то другого дерева. Одна треть ведра. Остальное заливается, то есть объем. Насыпается эта зала, одна треть объема. И заливается остальное водой. 15 минут кипятите. Снимаете с огня, остыло. Все оседает зала оседает в мокрое уже, перекипевшее на дно. Прозрачный будет у вас раствор. Вы аккуратно это все сливаете, фильтруете. И пол-литра, пол банка на 10 литров воды. Дезинфицируйте все, что вы считаете нужным. Днище, улья, изоляторы и так далее.